Вот поэтому мы и двинемся далее. И сегодня у нас наша постоянная рубрика «Чудова трика». И первым номером в нашей «Чудовой трике» это замечательная певица. Я не скажу, какой она политик, потому что по мне она замечательная певица. Вот. А политик это уже... Я не, с ним буду говорить это, потому что в эфире такие слова говорить нельзя. Так вот, Таисия Повали, ее карточка на первом месте в нашей «Чудовой трике». Давайте посмотрим. Тут те фотографии, которые появились во всемирной паутине, это карточка Таисии Повали, которую, видимо, она одолжила. Ее песня как нельзя, кстати, собственно, подходит к этой ситуации. Собственно, все ясно. Тут, тут уже что скажешь? Ну, ну вот не, не ходит в... человек за это. Корпоративки у нее. Ну а, куда но, же но ей в раду Это единая карточка, яка ходит по руках. Тому... А тут песня легла. Тут же все совпало просто. Вот. Ну что ж, дорогие друзья, это был такой позитивный момент нашей чудовой трики. Вторым номером очень серьезная ситуация. На самом деле ужасная. Она действительно, потому что... Я расскажу предысторию, а потом мы вместе с вами посмотрим фрагмент. Ситуация в чем заключается? Молодой человек зашел в магазин. Зашел в магазин купить себе чая. К нему пристали три подвыпивших молодых парня, которые ну, в определенных районах нашего города называют гопниками. Так называем. Они пристали, они его побили. За него вступился мужчина, который тоже получил удары от них. Приехала милиция, сотрудники правоохранительных органов, как многие считают. Что произошло дальше? Молодой человек уехал в больницу, потому что действительно серьезные он получил удары, серьезные травмы ему нанесли. Он возвращается из больницы, и что он видит? Возле этого же магазина те же молодые люди, которых вот-вот забрали милиция, они дальше пьют, они дальше веселятся, они на свободе. Давайте посмотрим теперь, собственно, слова этого молодого человека и общение его с милиционером. Получается так, что я и шел со скорой помощи и видел их обратно возле магазина этого, бухих и веселых. А вы думаете, что их должны затремать, да? По логике, да. у Нас сейчас значит, новый криминальный процессуальный кодекс вышел по якому затримуют людей только за тяжкие злочины и то. А как За тяжкие вы... злочины, да. А. То есть если тяжкие злочины, следствие да я суд. То есть там такая процедура, что таких мелких хулиганов, даже если они кого-то побили, что их просто опрашивают, поясняют такие за И отпускают туда. Ну вот, собственно, то, о чем мы говорили, Сергей. Новый кодекс человека, которого побили его э, людям, которые нанесли побои, ничего. Адпустілістона стільки за тяжкі приступлення. Послухай, це питання насправді це питання не законодавства, це питання Абсолютно. правозастосування. Я просто тобі приведу приклад. От вже Андрій згадував Європейський суд справ людини у справі Луценка чітко встановив, що Юрія Віталіча Луценка арештували з політичних мотивів. Його арештовував слідчі Войченко за вказівкою першого заступника генерального прокурора Ріната Кузьміна. Адвокати Луценка звернулися в до прокуратури з вимогою порушити кримінальну справу проти Войченка і Кузьміна, які рішенням Європейського суду вже встановлено, що вони за політичною мотивацією арештовували Луценка. На що Українська Генеральна прокуратура сказала ні, ми закриваємо цю кримінальну справу по факту. Тобто, в принципі, не було порушення. Європейський суд каже, порушення було, а Українська прокуратура каже, порушення нема. І до чого тут кримінально-процесуальний кодекс? Це не питання кримінально-процесуального кодексу, це питання тих людей, які працюють в правоохоронних органах, які, на жаль, Нет. не виконують а своїх вот, обов'язків або виконують їх якось спотворено. У мене вопрос, як к юристу Сергій. Вот там на цьому відео далі говорить йому говорять, що у нас зараз по новому КПК должны предоставлять в течение часу адвокат. Він Ну, де цим ребятам найдемо адвокат? вот, адвоката? Це правда? не Ну, насправді я скажу так, я ще раз повернусь mm. до, до, до цього питання і зазначу, що насправді є всі можливості, mm. вони були при старому КПК. Треба було просто його виконувати. Mm. От я весь час привожу приклад, мене запитують, а скажіть, а при новому КПК чи відбулося б те саме у справі Тимошенко в Печерському суді? Де відбулося б те саме? Бо проблема справи Тимошенко не в КПК. А mm. проблема в тому, що це КПК ніхто не виконував і нікого це не se cala. Це проти опозиційних політиків, легко і швидко порушувати кримінальні справи і розказувати Така да, як інструмент в руках політичного режиму mm, Все. Абсолютно. Мова йде лише про це, про застосування закону. В Україні закони пишуться в першу чергу не для того, щоб їх застосовувати, і якось розповсюджувати і покращувати життя таких людей з метою е, отримати. Mm, тепер просто міліція А Так, до, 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 досягнете політичних цілей і завжди. <рив> ну а що ж, будемо двигатися далі. Це я Я, я считаю, что вот я абсолютно согласен с Сергеем, что это на совести тех сотрудников правоохранительных органов, которых отпустили. То есть если они считают, что люди, которые бьют других людей, органы формулирования звучит как то так, так э, точки, да, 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 просто физически. есть формальный повод отмазаться. Извините за э, такой аргумент. Что же третьим номером в нашей чудовой трике это, я так называю, это забор. Забор, который возник в городе Алубка, возле дачи небезызвестного человека в нашей стране, это господин Медведчук. Кум другого небезызвестного человека Владимира Владимировича Путина. Я расскажу, в чем суть дела. Есть дача, которая, по слухам, принадлежит господину Медведчуку. И есть рядом детский а детский. Значит, ты знаешь он на А, а да, он сказал: Нет, это не мое. Но ну, мы все знаем, как это все у нас делается. У нас и Лазарова сын вообще в другом месте там был. И вообще никто ничего не знает. Ну, как всегда. И Hyundai и неизвестно, кто покупал вообще. Непонятно, кого наказывать. Как же так? Надо разобраться, непонятно, кто их покупал. Но дело не в этом. Есть, будем так говорить, есть дача чья-то, кого то известного человека. И есть рядом... Детский санаторий, в котором лечатся больные дети от туберкулеза костей. Это достаточно серьезное заболевание. И что же происходит? Происходит вот что, дорогие друзья. Пляж этого детского санатория внезапно обносят забором в пользу этой дачи какого-то известного человека. Взяли и обнесли. И говорят о том, что, ну, как бы мы не знаем. Градоначальник Алубки говорит, что все по закону, что мы не можем узнать документов. Больница не предоставляет их. Больница говорит, вот документы. Но что я вам рассказываю, давайте вместе с вами посмотрим. Вот наша граница. Вверх пошел. Это наш забор. Почему там находится тот забор, я ответить не могу. Я не знаю. Ну, собственно, все мы видели этот забор, то есть взяли у детей детей и без того несчастных, больных, взяли и забрали кусок пляжа.